오늘 우리에게 주신 말씀은 로마서 5장 10절 말씀입니다. Сегодня нам дано Слово Божье, послание к римлянам, 5 глава, 10 стих. «Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасемся жизнью Его». Аминь. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에게 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Божий со всеми вами. 이제 조금 있으면 2021년의 끝이 다가옵니다. Осталось немного, и придет конец 2021 год. 그리고 2022년 새해가 시작될 것입니다. И наступит новый 2022 год. 많은 사람들이 다가오는 새해에는 이전보다 더 많은 축복을 받기를 소망합니다. Многие люди надеются, что наступающий Новый год принесет им больше благословений, чем этот год. 그리고 서로를 향하여 축복할 것입니다. И они, обращаясь друг к другу, будут благословлять, поздравлять. 저 또한 모든 성도님들에게 하나님께로부터 더 큰 은혜와 사랑이 임하기를 소망하며 기도할 것입니다. Я тоже буду молиться и надеяться, чтобы еще большая благодать и любовь сошла от Бога на всех наших верующих. 그런데 여러분, 우리가 무엇이 하나님의 은혜이고 또 무엇이 하나님의 사랑인지 알려면 무엇이 문제인지 알아야만 합니다. Но, дорогие верующие, если мы хотим знать, что такое Божья благодать и что такое Божья любовь, мы должны знать, в чем заключаются наши проблемы. 그런데 우리는 내 자신에게 어떤 문제가 있는지 알지 못하고 막연하게 은혜와 복을 받기를 기도할 때가 많이 있습니다. Потому что мы, не понимая, в чем заключаются наши проблемы, бездумно и много молимся о благодати и благословении. 여러분, 우리가 몸이 아프면 병원에 가지요. Дорогие, если мы заболели, мы же идем в больницу. 그런데 병원에서조차 내 몸의 문제가 무엇인지 알지 못할 때가 있습니다. Но порой бывает так, что в больнице не могут определить, какие проблемы есть в моем теле. 그럴 때에는 우리는 어떻게 치료를 받아야 할지 모르게 됩니다. И в такие минуты мы в затруднении, какое лечение необходимо нам принять. 그럴 때에는 내가 무슨 약을 먹어야 할지 모르게 됩니다. И в такие минуты мы не знаем, какое лекарство нам нужно принимать. 먼저 내 몸의 문제가 무엇인지 정확히 알아야 치료 방법을 알 수 있게 되는 것입니다. Прежде нам нужно точно знать, какая проблема есть в нашем теле, и тогда можно определить с методом лечения. 이처럼 우리가 하나님께 복을 받기를 원한다면 우리는 먼저 내 안에 있는 문제가 무엇인지 정확히 알아야만 합니다. Подобно этому, если мы хотим получить благословение от Бога, мы должны сначала точно знать, какие проблемы существуют внутри меня. 내 안에 있는 문제가 무엇인지 모른다면 우리는 하나님께 어떻게 기도해야 할지 잘 모르게 됩니다. Если мы не знаем, какие проблемы существуют внутри нас, мы не сможем понять, как нужно правильно молиться пред Богом. 무엇이 하나님의 복인지 그리고 무엇이 하나님의 은혜인지 잘 모르게 됩니다. И мы не поймем, что такое Божья благодать и что такое Божья любовь. 오늘 말씀을 보면 우리의 정신을 번쩍 들게 만드는 말씀이 있습니다. Если посмотрим на сегодняшний стих, там есть слова, которые сразу же включают наше сознание. 다시 한번 10절 말씀 보겠습니다. Давайте еще раз посмотрим 10 стих. «Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасемся жизнью Его». 바로 우리가 원수 되었을 때라는 말씀입니다. Это слова о том, что мы стали, будучи врагами.
구체적으로 우리가 하나님의 원수가 되었을 때라는 말씀입니다. Конкретно эти слова означают, когда мы стали врагами Бога. 여러분, 우리가 영화를 보다 보면 범인이 경찰에 포위되는 장면을 간혹 볼 때가 있습니다. Дорогие, когда мы смотрим какой-то фильм, мы сможем, допустим, увидеть сцену, где преступника окружает полиция. 경찰에게 포위가 된지도 모르고 나쁜 일을 계속합니다. В фильме преступник продолжает совершать преступные дела, даже не подозревая, что его окружила полиция. 그러다가 범인은 너는 포위되었으니 항복하라는 경찰의 소리를 듣게 됩니다. И неожиданно преступник для себя слышит такие слова: «Вы находитесь в осаде, сдавайтесь». 그러나 범인은 자신이 경찰들에게 포위되었다는 말을 믿지 못합니다. Но однако преступник не может поверить, что он окружен полицией. 아직도 자신은 안전하다고 생각하고 계속 나쁜 일을 합니다. Он думает: я все еще в безопасности, и продолжает делать плохие дела. 그러다가 자신의 온몸에 작은 빨간 빛들이 가득 비치고 있다는 것을 발견합니다. Затем он обнаруживает, что маленькие красные огоньки сияют по всему его телу. 바로 경찰들이 총으로 자신의 온몸을 겨누고 있는 것입니다. Это полицейские дулами своих пистолетов целятся по его телу. 그제서야 범인은 자신이 지금 매우 위험한 상태라는 것을 깨닫습니다. Только теперь преступник понимает, что находится в опасном положении. 그리고 범인은 더 이상 나쁜 일을 하지 못하고 경찰에게 항복합니다. Он уже не сможет дальше продолжать преступные дела и сдается полиции. 여러분, 저는 로마서 5장 10절의 말씀을 묵상할 때마다 이 범인과 같은 느낌을 받습니다. Дорогие верующие, всякий раз, когда я размышляю над стихами из послания к римлянам 5 главы 10 стиха, я испытываю те же чувства, что и этот преступник. 누군가 내 자신의 온몸을 향하여 총을 겨누고 있다면 나는 어떤 생각을 하게 될까요? О чем бы я подумал, если бы кто-то нацелил дуло пистолетов по моему телу? 정신이 번쩍 들겠지요. Думаю, что сразу вы включили свои мозги. 그리고 다른 생각은 하지도 못할 것입니다. И уже ни о чем другом не смогли бы даже и подумать. 어떻게 하면 이 위급한 상황에서 벗어날 수 있을까? 이 생각만을 할 것입니다. Мы могли только подумать о том, как можно выйти из этой чрезвычайной ситуации. 우리는 세상에 살면서 이런저런 고민들을 많이 하고 살고 있습니다. Мы живем в мире, заботясь о многом. Мы думаем то о одном, то об одном, то о другом. 어떻게 하면 좀 더 잘 먹을 수 있을까? Мы думаем, что нужно сделать, чтобы лучше питаться. 어떻게 하면 좀 더 잘 입을 수 있을까? Что сделать, чтобы еще лучше одеваться? 어떻게 하면 좀 더 행복할 수 있을까? Что нужно сделать, чтобы стать счастливее? 만일 우리가 나의 고민들을 종이에 적으면 수없이 많은 고민들을 적을 수 있을 것입니다. Если бы мы записали свои заботы на листе бумаги, мы бы записали бесконечное количество забот. 그런데 우리가 이 로마서 5장 10절을 보게 되면 우리는 다른 고민을 할 수가 없게 됩니다. Но когда мы прочтем к римлянам 5 главу 10 стих, мы не сможем уже ни о чем другом переживать. 우리가 하나님의 원수가 되었다는 이 말씀을 진정으로 받아들이게 되면 우리는 다른 고민을 할 수가 없게 됩니다. Мы не сможем заботиться ни о чем другом, если мы искренне принимаем эти слова. Мы стали врагами Бога. 여러분, 우리가 하나님의 원수가 되었다는 것보다 더 위급한 상황이 있을까요? Дорогие, что может быть страшнее того, чем сказать: мы стали врагами Бога?
이것을 우리가 믿는다면 우리는 다른 모든 문제들을 다 버리고 오직 이 문제를 해결하기 위하여 애를 쓸 것입니다. И если мы верим в эту истину, мы отбросим все остальные проблемы и приложим все усилия для того, чтобы решить только одну эту проблему. 그러나 지금 세상을 보십시오. Но, дорогие, посмотрите на сегодняшний мир. 이 세상은 우리가 하나님의 원수가 되었다라는 말을 듣고도 웃어버립니다. Мир усмехается, когда слышит такие слова от нас. Мы стали врагами Бога. 그것은 별로 큰 문제가 아니다라고 생각합니다. Они не считают, что это такая уж большая проблема. 옛날 노아가 방주를 지을 때도 수많은 사람들이 노아를 비웃고 조롱하였던 것과 마찬가지입니다. Точно так же в те древние времена, когда Ной строил ковчег, огромное число людей насмехалось и издевалось над Ноем. 그들은 하나님의 물로 이 세상을 심판하신다는 노아의 말을 무시하였습니다. Когда Ной сказал, что Бог осудит мир потопом, они проигнорировали слова Ноя. 노아가 방주를 지을 때 그들은 자신들을 위하여 농사를 하고 결혼하며 살아갔습니다. Когда Ной строил ковчег, люди ради себя занимались земледелием, выходили замуж и женились. 이처럼 이 세상 사람들은 우리가 하나님의 원수가 되었다라는 말을 가볍게 여깁니다. Точно так же к словам «мы стали врагами Бога» мирские люди относятся легкомысленно и пренебрежительно. 심지어는 교회에 와서도 우리가 하나님의 원수가 되었다라는 진리를 무시하려고 합니다. Даже посещая церковь, они стараются игнорировать истину о том, что мы стали врагами Бога. 그래서 단지 자신이 가지고 있는 수많은 고민들을 해결하려고 교회에 오기도 합니다. И порою эти люди посещают церковь для того только, чтобы решить свои многочисленные проблемы. 여러분, 하나님의 은혜와 사랑을 온전히 받으려면 우리가 하나님과 원수가 되었다는 것을 심각하게 받아들여야 합니다. Дорогие верующие, чтобы нам обрести Божью благодать и любовь в полной мере, мы должны серьезно принять этот факт, что мы стали врагами Бога. 이 진리를 받아들인 자만이 온전히 하나님의 은혜와 사랑을 받을 수 있기 때문입니다. Потому что только те, кто принимает эту истину, могут в полной мере обрести Божью благодать и любовь. 우리에게 수많은 고민들이 있을지라도 이 진리 앞에 서게 되면 모든 고민들이 다 사라지게 되는 것입니다. Даже если у нас существует много различных проблем, но когда мы предстанем пред этой истиной, все проблемы исчезнут. 오직 이 문제를 해결하기 위하여 우리는 하나님 앞에 통곡하며 기도하게 되는 것입니다. И тогда мы сможем со слезами молиться перед Богом для того, чтобы только эти проблемы разрешились. 자, 그러면 어떻게 해야 이 문제를 해결할 수 있을까요? Итак, как поступить, чтобы решить эти проблемы? 우리가 하나님의 원수가 된 것을 어떻게 해야 해결할 수 있을까요? Что мы можем сделать и как решить этот факт, что мы стали врагами Бога? 오늘은 수요일 설교이니 간단하게 증거하겠습니다. Я коротко засвидетельствую, потому что сегодня проповедь, которая ведется по средам. 바울은 죄로 인하여 우리가 하나님의 원수가 되었다고 증거합니다. Павел свидетельствует, что из-за грехов мы стали врагами Бога. 그래서 바울은 이 문제를 해결하기 위하여 예수 그리스도께서 십자가에 죽으셨다고 증거합니다. И он свидетельствует, что для того, чтобы разрешить проблему греха, Иисус Христос умер на кресте. 그래서 우리는 십자가에 죽으신 예수 안에서 하나님과 화목하게 되었다고 증거합니다. Вот почему он свидетельствует, что мы примирились с Богом через Иисуса, умершего на кресте. 만일 우리가 하나님과 화목하게 살려면 우리는 십자가에 죽으신 예수 안에 있어야 한다고 증거합니다. И также он свидетельствует, если мы хотим жить в мире с Богом, мы должны пребывать во Иисусе распятом.
그것은 우리 또한 예수님처럼 나의 몸을 의의 무기로 하나님께 드려야 한다고 증거합니다. И он также свидетельствует, чтобы мы, как Иисус, представили свои тела Богу в орудие праведности. 로마서 6장 13절 말씀입니다. Послание к римлянам, 6 глава, 13 стих. «И не предавайте членов ваших греху в орудие неправды, но представьте себя Богу, как оживших из мертвых, и члены ваши Богу в орудие праведности». 여러분, 여기서 의의 무기는 바로 십자가의 죽음을 의미합니다. Дорогие, здесь фраза «орудие праведности» означает крестную смерть. 바로 내 육신이 주님과 함께 죽는 것이 마땅합니다라고 고백하는 것입니다. Это значит, мы должны исповедоваться. Моя плоть по заслугам получила смерть вместе с Господом. 바로 내 머리에 가시 면류관을 쓰는 것이 마땅합니다라고 고백하는 것입니다. И я должен исповедоваться. Я получил по заслугам, чтобы на мою голову надели терновый венец. 내 손과 발에 못을 박는 것이 마땅합니다라고 고백하는 것입니다. Это значит исповедоваться. Я получил по заслугам, чтобы мои руки и ноги забили гвоздями. 내가 주님과 함께 죽는 것이 마땅합니다라고 고백하는 것입니다. Это исповедоваться, что я получил по заслугам, чтобы умереть вместе с Господом. 그래서 더 이상 내 육신의 욕심대로 살지 않습니다. И только тогда я не смогу больше жить по своей плотской похоти. 그럴 때 하나님과 화목하게 되고 하나님의 생명의 영이 내 속에 가득하게 되는 것입니다. И когда это произойдет, придет примирение с Богом, и Дух Божьей жизни наполнит мой дух. 그래서 하나님은 우리에게 죄를 이기는 삶을 살 수 있도록 도와주시는 것입니다. Вот почему Господь помогает нам, чтобы мы могли жить, побеждая грех. 많은 사람들이 이 말을 들으면 매우 거북하게 생각할 것입니다. Но многие люди почувствуют большую неловкость, услышав эти слова. 왜 우리가 주님과 함께 죽는 것이 마땅한가 항의할 것입니다. И будут протестовать, почему мы должны получить по заслугам смерть с Господом. 그러나 여러분, 성경의 진리에 순종할 수 있기를 바랍니다. Но я прошу вас, чтобы вы были послушны библейской истине. 구약에서 예레미야는 이스라엘이 범죄하였으므로 하나님이 심판하신다고 예언하였습니다. В Ветхом Завете Иеремия пророчествовал, что Бог за грехи, содеянные Израилем, будет судить их. 하나님이 바벨론을 통하여 이스라엘을 벌하신다고 예언하였습니다. Было предсказано, что Бог накажет Израиль через Вавилон. 그러니 바벨론을 대적하지 말고 바벨론의 포로로 끌려가라고 예언하였습니다. Он пророчествовал: «Итак, не противьтесь Вавилону, вступайте в вавилонский плен». 그리하면 하나님 10년 후에 하나님의 백성을 바벨론으로부터 구원하실 것이다라고 예언하였습니다. И также он пророчествовал: «И тогда, после 70 лет пленения, Бог спасет свой Божий народ от Вавилона». 그러나 많은 사람들이 그때 하나님의 심판을 인정하지 않았습니다. Но в те времена многие люди не признавали Божий суд 그리고 바벨론의 포로가 되는 것을 원하지 않았습니다. и не желали быть в плену у Вавилона. 그래서 바벨론에게 대항하였습니다. И они пошли против Вавилона. 저들은 끝까지 하나님의 심판을 받아들이지 않았습니다. Они до самого конца не принимали Божий суд. 결국 하나님의 심판을 받아들이지 않았던 자들은 구원받지 못하고 멸망을 당하였습니다. И в результате те, кто не принял Божий суд, не спаслись и претерпели погибель. 여러분, 하나님의 은혜와 사랑은 예수 그리스도의 십자가 안에 있는 것입니다. Дорогие верующие, в кресте Иисуса Христа
есть Божья благодать и любовь. 우리는 정신 차리고 우리가 하나님의 원수가 되었다는 것을 인정해야만 합니다. Мы должны прийти в себя и признать, что мы стали врагами Бога. 우리는 이 문제를 해결하기 위하여 힘써야만 합니다. И для того, чтобы решить эту проблему, нам нужно прикладывать и прикладывать усилия. 매일 주님과 함께 죽는 것이 마땅하다고 고백하며 나의 몸을 하나님께 의의 무기로 드려야 합니다. Мы должны исповедоваться и говорить: я каждый день по заслугам получаю смерть с Господом, и представить наши тела Господу в орудие праведности. 그럴 때 다윗이 골리앗에게 던진 돌처럼 우리가 죄를 이기고 사망을 이길 수 있는 것입니다. И тогда, как Давид, кинувший камень Голиафа, мы сможем победить грех и сможем победить смерть. 이러한 하나님의 은혜와 사랑이 우리 모두에게 넘치기를 소망합니다. Желаю, чтобы такая Божья благодать и любовь щедро излилась на всех нас. 기도하시겠습니다. Давайте помолимся.